это мы, блядь, с Витьком попали, блядь. Немножко таранили людей, не повезло мужикам, блядь. Простите, придется Витьку купить, наверное, лодку, нахуй, блядь. Извините, братаны, мы не хотели быстро ехать, но вы маленько не справились с управлением. Вот что бывает, когда не вписался в поворот. Да. А нашел, чтобы не без жертв, все пошло. Да, пару человек скормили чайкой, Они это не так страшно.